И когда случился перелом? Вот тогда, когда новая команда вместе с мэром пришла на переговоры и предложила, что надо делать и как надо делать. Азот никогда ни с кем не хотел воевать, ни с водоканалом, ни с городской властью. И это был первый шаг, когда мы показали свои добрые намерения и мирные намерения. И городской голова сказал, что мы не хотим воевать. Это предприятие то, которое может помочь нам сделать город-сад. И это совместными усилиями. Вы сегодня видите плод наших совместных переговоров, которые проходили на протяжении двух месяцев. Обговаривались нюансы, как мы будем передавать троллейбусы, как мы будем списывать долг водоканала. В итоге мы нашли общий язык, задокументировали это юридически правильными документами. И на этом основании вот сегодня вы являетесь свидетелями этого торжества. А в ответ на ваш вопрос, что требовал бизнес взамен? И ответ мэра я могу только поддержать. Мы ничего не требуем, кроме того, что могут требовать любые все остальные черкощане Потому что нам надо, чтобы наши сотрудники могли пользоваться всей инфраструктурой города, чтобы она работала хорошо, чтобы транспорт ходил, чтобы остановки были в правильных местах, чтобы люди могли нормально приезжать на работу нормально отдыхать, чтобы улицы были освещены. То есть то, что э, городская власть должна делать и там. Вот, вот, собственно, и дороги, чтобы были в нормальном состоянии. То есть наш интерес такой же, как интерес Черкаща.